деньги очень не любят, когда им отказывают. Когда деньги стучатся к тебе в дверь, ну вот проект, заказ огромный, а ты такой сидишь и говоришь, я еще не готов. Или вот этот такой большой заказ и такой денежный я взять не могу. Я пойду подумаю, посоветуюсь с кем-то. Вау! Деньги такие, да что ты? Да блин, да все, они перестают уже стучаться. Когда деньги к тебе стучатся в виде заказа, в виде возможности какой-то масштабной и так далее. Ты на эти деньги, которые к тебе стучатся, ты используешь их. Ты пойдешь, найдешь людей, люди увидят, как ты пошел и присоединятся к тебе. Тебе даже искать их не надо. У денег есть такая дуальность. Деньги – это возможность, это шанс, который ты ждал, и ты к нему готов. Не важно, что ты на самом деле ни хрена не готов, как и другие тоже.